Здравствуйте! К сожалению, качественных низкопрофильных клавиатур не так уж и много, так как в основном это всевозможные бюджетные решения, в основном мембранные с достаточно большим количеством ограничений. В случае с Keychron K3 получилось эти ограничения по возможности убрать, и да, ее вполне можно назвать качественной, добротной клавиатурой. Безусловно, свои нюансы присутствуют, их я расскажу, а вы уже для себя решите, насколько для вас они важны. К сожалению, я не трогал своими руками Keychron K3 первого поколения, поэтому сравниться с ней лоб в лоб не смогу, поэтому буду просто рассказывать свои впечатления о втором поколении. В данном случае используются оптические свечи, что важно, и у них есть такая своя особенность. Это сила срабатывания 40 грамм, вполне себе стандартная, и при этом точка срабатывания в 1,1 мм, что на самом деле критично, и часто из-за этого, когда у вас просто руки лежат на клавиатуре, они случайно прожимаются, и таким образом вы печатаете то, что не хотели бы печатать. Но вот в чем нюанс. Вроде как это 40 грамм, но я ощущаю, что надо прикладывать чуть больше усилий. Все-таки как ближе к 50, ну еще не 60 грамм, но тем не менее больше, чем 40, потому что моя клавиатура также имеет силу нажатия в 40 грамм. И при этом это линейные переключатели. Все, то есть там все абсолютно и полностью равномерно. То есть от начала нажатия до самого его прожатия. Так что стоит этот нюанс учитывать, но я не скажу, что это стало какой-то серьезной проблемой. То есть просто чуть аккуратнее к этому относишься, к тому, насколько плотно лежат пальцы на клавиатуре, и все. По доске она очень низкая, компактная, хорошо сбитая, то есть она, конечно, чуть-чуть прогибается, не так сильно, как K5 SE, на которую также уже делал обзор, в которой есть дополнительный цифровой блок, благодаря чему она больше, ну и, соответственно, лучше поддается сгибанию, но никаких звуков здесь нет, то есть она никак не трещит, ничего не издает, то есть ощущение того, что это качественная вещь, при том, что она очень и очень легкая. По расположению клавиш, безусловно, есть свои нюансы, потому что все-таки это 75%, нет цифрового блока, нет достаточно места с правой стороны, поэтому стрелки очень близко располагаются к клавише N, совсем никакого нет расстояния между ними, и для кого-то это, возможно, будет нюансом. Также нет расстояния между функциональными клавишами и цифрами, также стоит об этом еще раз проговорить, хотя вы и так видите это на экране. По кейкапам. С одной стороны, это не двойное литье, то есть они не настолько надежные, как могли бы быть, но зато здесь подсвечиваются клавиши во время подсветки, что очевидно. Поэтому для меня это по большей части преимущество, потому что подсветка работает ровно так, как она и должна работать, а даже если спустя годы там что-то и протрется, можно просто заменить кейкапы, и все, нет никаких проблем. По звукам, которые она издает, когда просто водишь по ней руками, то она вроде как и звенит, есть какие-то неприятные такие звуки, но когда ты работаешь за ней, то она не шумит, она не слишком громкая, можете сами и послушать. Конечно же, не стоит ожидать, что она будет настолько же тихая, как и полноценные клавиатуры, где прям такие большие доски с хорошей глубиной, куда можно уложить много хорошей всякой вибро, звука, шума, изоляции, где полноценные кейкапы, которые полностью перекрывают переключатели, и за счет этого они становятся еще тише. Но, тем не менее, это хороший показатель, эта клавиатура не погремушка. По подключениям у вас есть два основных варианта, это проводное и беспроводное, при этом в беспроводном есть несколько таких особенностей. Вы можете выбрать один из двух режимов. Первый — это для работы с техникой Apple, то есть на macOS и iOS, и второе — это Android и Windows. И также есть кейкапы в комплекте, изначально одеты Option и
команд, но если вы в основном работаете за Windows либо же Android, то можете перенести стандартные клавиши Windows Ctrl-Alt, и все будет стандартно, что, казалось бы, мелочь, но тем не менее очень такая важная. И подводя итог по клавиатуре, мне она определенно понравилась. Я работаю за компьютером, у меня полноценный нормальный стол, не какой-то там коротыш, поэтому для себя я ее, естественно, рассматривать бы не стал. Мне нравятся полноценные большие клавиатуры. Но если вам нужна какая-то клавиатура, которая будет маленькой, компактной, которую можно будет с собой куда-то перевозить, переносить, то это удобный вариант. И более того, такая часть, даже не супер обложка, а просто как элемент, на самом деле может пригодиться, если вы действительно часто с ней перемещаетесь. То есть просто надели, и уже благодаря этому намного меньше пыли будет попадать, возможно, даже в какой-то степени от легкого пролития также защитит, там, кто его знает, что вы еще в рюкзаке с собой таскаете. Так что это небольшой такой, но тем не менее тоже плюсик. Ну и также дело в том, что конкурентов не так уже и много. То есть, если мы говорим про большие, полноценные, полноразмерные клавиатуры, то да, там огромный выбор между любыми производителями, любыми типами переключателей. Здесь все немножечко сложнее. Поэтому то, как ее сделали, мне понравилось. Есть, конечно, нюансы, связанные с ее размерами, но это именно что нюансы, а не какие-то серьезные проблемы. Так что, если вас она заинтересовала, то по ссылке в описании вы сможете ее найти. И на этом у меня пока что все. Большое вам спасибо за просмотр. До скорых встреч.